Розпочнемо, розпочнемо нашу післяматчеву прес-конференцію. Виконуючи обов'язки головного тренера Карпат Сергій Зайцев, будь ласка, все як зазвичай. Спочатку короткий коментар, а потім питання від журналістів. Ну, а який тут може бути коментар? Ігра сьогодні носила такий характер, ігра неспользованих моментів. Все-таки знаете, как говорят, футбол не имеет логики и непонятно, как он чем закончится. Да? Иметь подавляющее преимущество, иметь столько шансов не забили. И мы где-то так уже в душе понимали, что должна быть и оборотка. Но, к несчастью, она наступила. Командой мы довольны, с тренинским штабом. Видно, куда мы движемся, куда нам надо расти. Все идет своим чередом. Пытание, будь ласка. Ну, вот, да. игрок игрок? ну, ребят, я не хочу разбирать Полтаву, для этого есть у них свой тренер. за свою команду могу сказать, что я рад за организацию, за построение игры, за отношение к игре. В Поборске уже пусть Василий Викторович отвечает. Ну, а такое, что, что, что... Не, ну мы прекрасно понимали, что все-таки играть две игры с таким результатом понятно, что они будут под давлением. Мы ожидали, конечно, что они будут на усталости, но все-таки, извините, давайте сравним возраст имена нашей Пол Полтавы. Все-таки посолиднее, наверное, выглядит Полтава, да? Не зря что она играла в Лиге Европы. Мы еще к этому стремимся, у нас только есть огромное желание, но нужно это желание еще подтверждать. Вот и все. Чего не